Маленькое коротенькое видео. Автомобиль ВАЗ-2109. Снял руль. Надо было переставить его, чтобы он стоял прямо. Снял, когда назад поставил. Но эта проблемка может вылезти после замены руля. Когда поставил, руль начал, я его кручу, он начал ужасно скрипеть. В одну сторону, в другую сторону скрипит. Не подшипники это, ничего, короче. Никакие там смазывать нигде ничего не надо. Просто вот видите вот этот блок. Этот блок для переключения поворотов и включения дворников. Вот есть на руле вот такая вот металлические контакты. Здесь есть контакты на сигнал. Если когда вы надели руль и сильно зажали, и эти контакты, эта металлическая пластина уперлась сильно в вот этот блок, начинается ужасный скрип. Не поймешь, в чем дело, начинаешь крутить, вертеть, искать везде, ищешь в интернете. Там одни говорят подшипники, другие говорят еще какая-то хрень, короче. Но на самом деле вот это сильно вплотную просто прижат этот блок к вот этой металлической пластине. Ну, это сигнал. То есть, что нужно сделать? Нужно взять его... Сейчас, минуточку. Итак, что же нам нужно сделать? Нужно открутить немного этот блок переключателя и сдвинуть его вниз. Сдвигаете вниз так, чтобы зазор был минимальный, потому что здесь стоят контакты, и эти контакты должны соприкасаться с вот этой вот металлической пластиной. Тогда будет сигнал. Если эти контакты прикасаться не будут, тогда сигнала не будет. Ну вот и все. Кому было полезно это видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем счастливо, удачи, пока.